Погасло, что ли? Пойду посмотрю. Ой, черт, ведь я же горю! С Новым годом, ура! Блин, я шубу прожгла. Ну чё ты тупишь? Давай, поджигай. На нас, дебил, не направляй. Куда полетела? А вон она, вон! Ой, там чей-то балкон. А может, мы от машин отойдем? А где мы площадку лучше найдем? Слабо тебе в руке подержать? Заживет, хватит орать. Стрельнуло 10, а где еще 3? Да ты загляни, внутри посмотри. Смел, любопытен российский народ, и все это в Новый год.